Здравствуйте, мои дорогие друзья! Сегодня поговорим, как вылечиться от ОРЗ и от ОРВИ. Когда у вас сухой кашель, и когда вы кашляете, отдается в легкие. Я много читаю, помог другу, подсказал этим методом. Этот метод очень простой. Подписываемся на меня, ставим лайки, распространяйте это видео. Также я принимаю спонсорскую помощь. Мой счет на Каспи +7 708 357 95 47. Буду благодарен, если вам это поможет, и вы поможете мне. Так, теперь расскажу, как, чтобы вам помогло. Делаем ингаляцию. Ингаляция делается. Берете чайник или кастрюлю, наливаете из-под крана воды, доводите до точки кипения. Точки кипения воды 100 градусов. Образовывается пар. Снимаете из газа. Берете полотенце. Да, и желательно дышим где-то от чайника, от кастрюли где-то метр. Также мы для этого надо сделать так. Вдыхаем носом, выдыхаем ртом. Потом дышим. Вдыхаем ртом, выдыхаем носом. Также потом постепенно вдыхаем в легкие. Что делает пар? Пар убивает микробов и вирус. Пар, проникая в легкие, оседает на стенках легких и убивает микробов и вирус. И дальше вы выплевываете коричневыми харчками. Что я еще хочу сказать? Желательно эту процедуру делать перед едой. Это утром, в обед и вечером. Если после этой процедуры вам помогло, больше желательно не делать. Также эта профилактика подходит для тех, кто курит много и потом кашляют. Также эта процедура поможет вам очистить легкие. Так что, мои дорогие друзья, распространяйте это видео, помогая мне спонсорскую помощь 7 708 357 95 47. Буду очень благодарен. И распространяйте это видео, помогайте своим друзьям, братьям, родителям, сестрам, чтобы они всегда были здоровы. Так что я очень благодарен вам. Распространяйте это видео.